Парад Победы в авторском исполнении. Всех поздравляем с Днем Победы. Пусть войн не повторятся беды. Да здравствует нас щит, оплот России, армия и флот. Проводим мы парад Победы, чтоб знал весь мир, что Русь крепка. Войны мы не забыли беды, и мир пусть помнит на века. Для нас победа много значит, Русь пострадала больше всех. От скорби люди слез не прячут, и до сих пор им нет утех. На нас напали вероломно, без объявления войны. Фашисты с силой огромной, беда настала для страны. Мы 27 миллионов жизней отдали Молоху войны, стояли грудью за отчизну и не были побеждены. Сплотились под крылом России все нации, все народы, едины стали мощной силой. Сумели отстоять свободу, фашистскую чуму сломили, расколошматили в пух прах. Победы с нами водрузили мы на поверженный рейхстаг. Хоть умоляют дипломаты заокеанской стороны победу нашу, лгут в дебатах, но знает мир, что право мы. Напомним миру еще раз, спасенный мир в долгу у нас. И празднуя победу в брани, хотим весь мир предупредить. Народ Россию избранный себя сумеет защитить. Россия мощный даст отпор, войны поднимет кто топор. Нас вынуждают русофобы быть наготове ко всему. И оборону высшей пробы должны иметь мы потому. И мощь показывать нам надо, открыты всем мы на парадах. Мы никому не угрожаем, хотим со всеми в мире жить. Все государства призываем забыть все распри и дружить. А исторические были нельзя народам забывать. И странам всем фашистской гнили нигде простора не давать. Проводим мы парад победы, чтоб знал весь мир, что Русь крепка. Войны мы не забыли беды, и мир пусть помнит на века. Вслед за парадом полк бессмертный напоминает о цене, что заплатили мы безмерно людскими жизнями в войне. Плывет река народной скорби, не видно края и конца, незабываемые горе печалит души и сердца. Несут потомки лица предков, отдавших жизнь свою за них. И каждый воин на портрете вновь стал живым, желанный миг. Он вновь в строю, в борьбе за мир, за счастье всех людей на свете. Огонь войны, чтоб не губил людские жизни на планете. Еще раз поздравляю всех с великим праздником нашей Великой Победы в Великой Отечественной войне. Спасибо за внимание. Валентин Кашлев, Пушкин.